Всем привет, это канал Автосупер. Сегодня на автомобиле Lada Vesta будем менять тормозные колодки. Тормозные колодки фирмы Transmaster. Вот такая упаковочка у нас. И также нам пригодится смазка направляющей суппорта, домкрат, баллонный ключ, гаечные ключи 13×15. Вот. Сейчас начнем. Сняли колесо, отворачиваем направляющий палец суппорта ключами 15 и на 13. Для головки болта нужен нам ключ на 13, для палец суппорта ключ на 15. Вот, и отворачиваем. Открутили болтики, два болтика, и суппорт убрали наверх, повыше. Можно проверить, снять палец направляющий и посмотреть смазку. Аккуратно снимаем, чтобы грязь не попадала. Вот. Так, аккуратно. Вот. Смазка у нас в принципе еще есть. Вот, смазочка есть. Можно по желанию набить смазкой для суппортов пальца направляющего. Резинки набили смазкой, сняли колодки. Вот, эта колодка у нас внутренняя. Здесь практически износ полностью. Осталось где-то всего лишь полмиллиметра толщиной накладка. А вот наружная накладка, она намного толще. Вот, здесь она где-то миллиметра 2,5 толщиной. Вот. Так что самое время менять. Колодки тормозные фирмы ТРВ завода. Сейчас будем ставить тормозные колодки передние фирмы Transmaster. Вот. Артикул у него TR204C. Вот. Либо вот заводской 410, 608, 481R. Видно. Открыли коробочку. Вот такие новенькие колодки Transmaster TR204C. Вот здесь сентябрь 2020 год. Дата производства. Комфорт. Asbest Free. Вот такие колодочки. Кстати, именно почему-то на Логан они идут вот с фасочкой по бокам. А вот на Ниву они идут полностью плоские. Вот. Может, для того, чтобы лучше притирались, но это уже с этими фасками они уменьшают плоскость, поверхность сопряжения с диском. Пока не притрутся, это миллиметра 3-4 это точатся они. Сейчас будем ставить. Вот такие колодочки. Стоят такие колодки фирмы Transmaster в магазине автозапчастей 540 рублей. 540. Вот. Сама смазка 70 рублей. И колодки 540 рублей. Вот такая инструкция по установке тоже есть. Вот для сравнения старая изношенная колодка и новая. Какая толщина. Самое интересное при установке новых
тормозных колодок фирмы Трансмастер. Вот. Они не заходят в посадочные места, вот видите. Вот. То есть вот эти буртики, ушки, которые направляющие, они слишком длинные. И вот. То есть вот старые, они свободно садятся. Свободно садятся. Вот, свободно заходят и также выходят. Вот. Пришлось вот здесь точить почти по миллиметру. Вот. И теперь они свободно заходят. Чем это обусловлено, не знаю. Ну вот так заходит теперь. Все, подточили бортики на обеих колодках Трансмастер. И теперь вот они стоят как родные. Сейчас установим суппорт на место. Поставили суппорт на место. Затянули болты на направляющих суппорта пальцах. Вот. Резинки у нас хорошо сидят. Все. Кстати, у нас износ здесь с каждой стороны по 1,5 миллиметра. То есть 3 миллиметра общая. Так, у нас толщина диска 22 миллиметра. 22 минус 3 это 19 миллиметров. То есть минимальная допустимая толщина диска 18,8 миллиметров. То есть у нас еще есть небольшой запас. Теперь будем ставить колесо на место. Кстати, пробег на данных колодках передних тормозных вот 55 670 километров. Прошла Лада Веста. Вот такой вот износ. Это вот внутренняя часть. Это вот наружная. Установили колесо на место. Аналогично проделаем ту же самую операцию с правым колесом. Вот. Спасибо за внимание. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Смотрите наши новые видео. Вот. Всем удачи. Всем пока.